Сядьте, сядьте, сядьте і будь пожалуйста! Сядьте і ну, і Ми сюди прибігли, це однокласниця моя з притвалежного класу. Да. Її спасло те, що вони ударною вольною за дверями. Ну, там взагалі дитинка маленька в неї на руках була. Ну і вона сама маленька така, mm -hmm. мені 41 рік, і їй теж. І, ну, два-три місяці десь дитинці. Загинула? Дів, дівчинці, ні. А, вижила. Так, да, вона ну держала і дверями просто ударною волною накрила їх. Типу. А ви казали тут, ще одна дитина маленька загинула? Це за да, два з половиною роки. Ми от тут і знайшли на цій хоті. Це вже розгрібли, тобто вчора трактор працював, дуже багато людей було. Але в перші, в перші хвилини, коли це було потрібно, ми рили-рили і пішли туди. Неправильно Угу. <реку> Тому що кот, він так само м'яукає, як, як маленька дитина. М'явкав, м'явкав, всі ж тихо-тихо, а тут ну, дуже багато людей, зівак прибігають дуже багато. а коли допомоги потрібно, ну обично типу, руки трусяться, з автоматами падали, коли ми дитинку відстали. Тоді вони типу, побачили і попаяли усіх на все праці. Ну, Коли дитину дістали, то, то вже було зрозуміло, що там спасти неможливо. Ну да. отак. Два з половиною года Стьопа вже поховали в якомусь скороченому режимі. Добрий. Дивіться, будь ласка. Скажи, а ви як... житель тут, на цього будинку, чи просто допомагаєте? Я близький родич. Близький родич. Зараз Олег Олегович приїде. Угу. Він зараз буде тут. Я збираю те, що... Что... Хоч як якась, якась посуда залишилася сіленька, люди ж залишилися без нічого. Його навіть трусов немає передітися, перебутися. Все, як було, так і залишилося тут під руїнами. До 24 числа а, заканчивали ремонт 23, го до да, 23 го вечора поставив останній шкаф, прикрутив. последние полочки какие-то в коридоре, которые уже, по ну, видно, их уже нету. Вот. До этого расчистил соседский сад, обрезал деревья, ну, скажем так, приводил, готовился к весне и приводил все это в божеский вид. 24 числа заварилась вся эта катавасия, которая называется одним страшным словом «война». 20 дней мы провели в этом доме, соблюдая светомаскировку, ребенок, сын, уже настолько привык жить в полумраке и ходить с фонариком в ванную, что когда случайно включили свет, я бы сказал, как красиво. То есть вся жизнь была в полумраке. Да, пытались как-то какие-то продукты, нас семь человек причем. С нами жил, находился сокурсник сына, которого родители на оккупированной территории. Вот поэтому он находился с нами, мы его кормили, ну, как член семьи, ну, потому что человеку деваться некуда Дочка 20 числа уехала в город Фастов, праздновала свое день рождения. И до сегодняшнего момента из Фастова она не уезжала, потому как... Ну, боевые действия, как ее доставлять в Киев, не знаю, ехать туда машиной тоже глупо, подставлять себя и нарожать на небеспеку и дочку, и всех остальных. Слушая новости и мониторя ситуацию по фронтам, как бы все утихомиривалось. И на тот момент, когда все это произошло утром, все было тихо, ночь была тихо, я вообще спал по два часа, по два-два с половиной часа в сутки находясь семью все переместил в внутреннюю часть дома сам находился больше в пристройке и на улице слушая там мало ли может быть успею там что-нибудь сделать все было тихо что чтобы что-то предвещало какую-то беду что сюда что-то прилетит и как я надеялся глупо что на эту часть дома в принципе ничего не должно перелететь, потому как все основные бои шли со стороны Демидова и Иванкова, Гастомель там их оттеснили. Вот. Я не рассчитывал то, что сюда что-то прилетит вообще. Ночь прошла тихо. Я принял решение ехать на работу, потому что запускалось производство. И опять-таки деньги не резиновые, в любом случае их надо зарабатывать и за что-то нужно было кормить семью. Я уехал на работу, до двух часов дня я созванивался с женой, было все хорошо, они гуляли на улице, вот, сходили в магазин, что-то покупали. С двух часов дня я не мог дозвониться никому из членов семьи, ни маме, ни старшему сыну, ни жене. Я предположил, что вся семья спит, потому что обеденное время, маленькие дети легли спать. Вот, я себя этим успокаивал, но ну, в принципе какое-то волнение где-то было, я уже собирался и собирался выдвигаться домой. В этот момент мне позвонила старшая дочка, сказала о том, что она не может дозвониться моему старшему сыну. Я говорю, ну, наверное, спят, наверное, отдыхают, поэтому давай чуть попозже попробуем. Я тоже не могу дозвониться, но давай чуть попозже попробуем набрать. После чего минут через 15 перезвонила дочка. О том, что появились фотографии в соцсетях, о том, что нашего дома больше нет. Минут через 15-20 мне перезвонил сын старший. Антон сказал, что он находится на улице. Сказал о том, что дома больше к строению не существует. О том, что прилетело, что-то прилетело. Но сын меня успокаивал. Говорил о том, что все, все живы, и даже степу достали с под об, об, руин. Я не мог, я тогда на тот момент я не представлял, насколько, насколько здесь все произошло. То есть, ну, я не видел, я не представлял. В интернете я не лазил, не копался, я просто летел домой. Где-то на полпути подъезда к дому перезвонила жена с чужого номера телефона, сказала о том, что она в больнице, о том, что с дочкой все хорошо, о том, что они находится в Выжгороде, на что я ей ответил, что я еду к вам. Она мне очень долго просила, что ищи Степу. Я не знаю, где Степа, я не знаю, где мама. Приехал в больницу. В этот момент жене уже сообщили, что Вторая сообщила, что сына больше нет. Я подошел к дежурной медсестре э, в детском отделении Выжевской центральной районной больницы, лекарни. Она меня отвела к врачу, и врач подтвердил, что сын умер. Сын умер. Да оставь их там, положить. Что сын умер, что его достали из-под обломка уже с неивидным пульсом, но скорую не ложили, потому что он умер на месте от полученных травм. Ф и, сына, Сыну было два и четыре. Младший сын. Младший сын два дня и в этот несчастный день. И до этого просился спать в своей кроватке. Вот, кроватка находилась той части дома, которая условно можно назвать пристройкой. То есть здесь был коридор. Вот это вот, это был коридор. Там был вход, двери. А с этой стороны начиналась спальня. Начиналась спальня и по правую руку от входных дверей находилась детская кроватка, в которой Степа спал. Он уснул там. Мама его уколыхала, он закомандовал спать только в своей кроватке и лег спать в кроватке. В момент взрыва, согласно полученным травмам, которые я видел на своем сыне, выжить ему после полученных травм вообще нереально. Я тогда приехал к жене, ну, в морг я попал уже на второй день, переночевавший в больнице сутки э, в бомбоубежище. Вот, э, в 11 часов, в 11.30 приехал э, судмедэксперт, в 11.30, и меня пустили к сыну. И военные очень сильно помогли, которые были на прикрывая больницу, центральный вход больницы. Богдан, не знаю фамилию мужика, который был на смене старший, он организовал гроб, хрест, все необходимые вещи для того, чтобы похоронить ребенка. Вот, мне пришлось моего ребенка помыть, потому как он был весь в пыли, в остатках песка. Одеть, положить в гроб, ждать машину для того чтобы ехать на кладбище на кладбище приехали в районе часа дня слишком много народа не было был батюшка там какие-то соседи честно я их даже особо не знаю просто из родственников жены сестра и ее муж похоронили моего сына сейчас жена физически здорова вместе с дочкой. Морально понятно, что совсем все плохо. Она держится, она держится, потому как есть дети, ради которых надо жить, которым надо давать возможность жить. Жилье как таковое в таком состоянии и непригодно для життя отстраивать его бессмысленно, потому что дома 100% по снос. По факту в военкомате мне ответили, что я не нужен, потому что понабирали три, э, Резерв. три резерва. Как бы я оставил свои ко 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 координаты, как со мной связаться. Мне так никто не знает. Никогда не думал, что что будет именно все вот так, и что это все коснется жизни моей семьи. Материальные какие-то блага, Бог с ним. Это все наживное. Все ерунда. Я понимаю, что все это мелочи по сравнению с жизнью моего сына. Но что бы я ни делал, однозначно я сына своего не верну. Но как говорит, как сказал Святой Отец, который приезжал к моему момент, когда он находился в море, что цитирую, это проведение Господне, которое никто не должен знать и не может знать, как должно было быть правильно. Никто в этом не виноват. Виноват одно бестолковое слово война, когда один урод лезет. Непонятно зачем и непонятно куда. Непонятно, то 8 лет он лезет, блядь, или надо было их тогда еще всех мочить. Не знаю. Не знаю это коснулось моей семьи. Я потерял своего сына. Маленький ангелочек, который, который ничего не видел в этой жизни.